Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. То самое новостное агентство, которое синхронно говорит с народом. Переходим к основным событиям. Вся желтая благосфера знатно вскукарекнула после того, как Трамп выложил у себя фото с инопланетянами, но потом резко удалил. Тут же появился второй пакет документов по инопланетному вторжению. Я вам говорю, летят к нам посланцы из космоса. Илюша, прекратил бы ты вдыхать и употреблять разное. Звездные странники к нему летят, оказывается. И запомни, есть многое на свете, друг Горацио, что не снилось нашим мудрецам. Спустило колесо на трассе. Напрягнули на это. Немецкий генерал выпил храброй воды и заявил, что Люфтваффе готовы хоть сегодня ночью бомбить Санкт-Петербург и Кольский полуостров. Это у них какой-то массовый психоз, дар самоубеждения. Я думаю, что это Зеленский с Присными воду мутят. Это они доводят бюргеров с лягушатниками до белого коленя. Врубаюсь, при чем здесь Ганс? Если бы дошло через Кипр, Мальту, любой офшор. А так извини, я не вижу изюма. Чё нам это ваша Европа? Там же нет ни черта. Француженки все дуры картавые, ваша кухня высокая, сплошная помойка. Живут же. Это не важно, вы не цивилизованные и на дырку ходите. Наши анучи ваших не вонючий. У себя порядок сначала наведите. Я не понял, может мне билеты кто-то напутал? Ты чё? Может не туда приехал? Что за хуй? Это главная площадь города Лиссабон, Португалия. Зато у вас диктатура. Ты, по-моему, рыло не в то корыто засунуло. А вашу Каю Каллас кто выбирал? Нарисовалась, хрен сотрешь. Это ж ее кенты инопланетные. Все вы бабушколюбы, сатанисты, адвентисты второго дня, поклонники Барбары Стрейзен. Хотят люди из Калашникова на свадьбах в воздух стрелять и бешбармак кушать. Это не ваше дело. Это их выбор. А вы все диктатура. Я родом из Туркменистана, многие слышали, что у нас там диктатура, как-то тяжело жить. Скажу честно, никаких трудностей я там не испытывал, когда жил. Там было даже чуть прикольно, потому что диктатура не жесткая, там больше правительство угорает моментами. У нас была пресс-конференция, выступал там президент Туркменистана. Есть художник Бэнкси, он выступает анонимно в Англии, он там рисует на стенах, делает скульптуры. Никто не знает, кто это, абсолютно анонимная личность. И выходит мой президент по федеральному каналу на пресс-конференции такой: Бэнкси, это я. Это я! Железный человек тоже я. Просто вот так вот говорит. Как можно тяжело жить в такой стране? Да просто прикольно. Дональд Трамп неожиданно долго пожимал руку Бриджит Макрон во время официального визита президента Франции в США. Крепкие мужские рукопожатия. Надо, чтобы они к нам приехали, проверить же хочется. Так кто ж проверять отважится? Да и после их визита потом все отмывать. Само Бриджит не смутилась, однако поговаривают, что Макроны в Белый дом больше не ногой. Вон в Румынию пусть к цыганам ездят. Там Капитолий повыше и цены пониже. Море теплое, койко-место недорого. Главное, чтоб дедушка все забронировал. Такого я еще не видела. Все, конечно, бронируют. Вот на пляже все бронируют лежаки. Вот возле меня тоже кто-то забронировал. Вот явно никто не займет.
Неожиданно скандал произошел на чемпионате мира по футболу. Сборную Уругвая выстроили и стали обнюхивать собаками. Ай, жаль, наших нет. Команды? Да бог с ней, с командой. Болельщиков наших нет, которые англичанам чё орёшь в 16-м году устраивали. Да не пустят уже. Пусть инкогнито едут. Потом собираются в ресторанах, опознавательный знак придумаем. Но пока мы будем смотреть афганский футбол. Там пешмерга за дохлого барана воюет. А защитникам, говорят, можно стрелять, правда, только по ногам. Но вы не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и оставлять прочие знаки внимания. В Россию стали завозить чинганы, странные, похожие на продукцию компании BMW. Чанган BMW. Чанган X5. Как вам такое? На покрышках Pirelli. Интересно, да? Ну, хотят люди на М5 чингане ездить, это их дело. Старое-то европейское уже на ладан дышит. Пожалуйста, живи. Сейчас мертвые стоят дороже живых, а у меня денег нет. Да импортозамещение как-то странно работает. Не везде же надо надписи сейчас переименовывать на русский язык. Это же не вывеска, да? Уже даже на машинах переделывают. Ну и о погоде неожиданно затопило Челябинск. Это Ягуар стоит. А это мой мотоцикл. За что-то Боженька очень сильно прогневался на этот город. И длится это уже довольно давно. В кофейнях Санкт-Петербурга тоже достаточно неуютно. Поэтому нужно собирать манатки и ехать куда-нибудь подальше. Я, думаю, почему с нами второй чемодан ехал? Вроде бы в один чемодан все вещи сложили. И почему-то второй нарисовался чемодан. Она говорит, да там не смотри, там так, таблетки, говорит, всякие. Мелочи там всякие, зарядники. Смотрю, у нее там пряжа. И она вот думает, что я не вижу, ее без палева достала. И вяжет, паучиха придет. Но у нас небольшая инструкция, как провести время с девушкой. Я занимаюсь хоккеем, познакомился с очень красивой девочкой. И на наше первое свидание она говорит, пойдем сходим на каток, покатаемся. Я думаю, пойдем, почему бы и нет. Она выходит на лед, начинает прыгать, кружиться. С одним словом. А я катаюсь спокойно, никого не трогаю. И она мне говорит, давай, хоккеист, покажи, что умеешь. Ну, я как ***л ее в борт.